оказалось, мои шулера времени не теряли. И пацан взял какую-то бумажку с шифром, дал мне и направил ехать обратно. Так, стоп. Это я вам чё, курьер какой-то? Ты смотри. А вдруг это подстава, и в этих ваших свертках, кроме шифров, еще какие-то вещества есть? И я такие фишки знаю. Поэтому я сразу скинул товар. А чтобы уж точно не думали, что я им тут бесплатно пахать буду, я еще и мощно растерзал эту бумажку. Видели бы вы глаза моего получателя, он чуть с ума не сошел. Ха-ха, а ты думал, дружочек, за все в этой жизни нужно платить. Парни снова начали что-то показывать друг другу руками. Я, конечно, этих схем не понимаю, но они так часто кивали на меня, как будто хотели меня в чем-то обвинить. Да я сам на вас заяву накатаю. Сейчас вон этому вашему мужику главному расскажу, и все. Я подъехал поближе к преподу. Лица мелких знатно изменились. Ха-ха, напряглись? То-то же. Либо платим, либо не работаем. Наконец-то до мелкого дошло. Он достал из кармана валюту и, слегка помявшись, положил мне деньги. О, ну вот это уже другой разговор. Теперь говори, куда ехать, что достать, какие следы замести. Мелкий снова направил меня по прежнему маршруту. Окей, вопросов нет, я понял. Эй, боец,